в обычности забывчивость живет. Привычная безумная старуха. Она без пуговиц с утра одежду шьет. Намается со зрением и слухом. За эти позабыл и не успел. Придется раскошелиться когда-то. Подбиты будут бабки общих дел, ведущих ко спасению или к аду. Не забываем плоть свою кормить. Душа никак не меньше этой плоти. Не зарекайся от сумы, тюрьмы, коль не корабль мастим, а малый плотик. Не забывай, планета, мать, земля, несется пулей снайпера до цели. У языка есть цель, не кружева петлять. План на день обмозгуй еще в постели. В Писании из древности наказы о смерти постоянно размышлять. Из будней трудовых устроить праздник. Не забывай, не смей их опошлять. Что проще, не себе лишь угождать, чужое мнение попытаться слышать. Капкан на выводах, на сеткой, где вражда, где мелочность плодится, словно мыши. Забывчивость постель свою заправит, воскресший на дневной упорный труд. Подметить, почему свое считаешь правым, кривляешься с кадилом, плут и шут. Забыть, пропить, беднее с каждым днем, свое предназначение забывая, с опасностью играя, как с огнем, считая, что судьба совсем слепая. Не так, не по Писанию эти думы. Забвение – патология ума. Беспамятство страшит пейзажем лунным. В сознании солнца нет. Одна луна. 9 июня 2003 года.